Наконец-то настал день, когда мы получили ключи от квартиры в центре Уфы 3 года назад. Я купил плитку по 150 рублей за квадратный метр, почти 100 квадрат. В Леруа такая плитка стоит от 2000 рублей и выше на сегодняшний день. Но все имеет свой конец, как и мое терпение. Так что плитка едет на новую квартиру в старый добрый санузел в центре Уфы. Кривые стены дрожат. Это даже не ремонт, а археологические раскопки с элементами экстрима. Лак, если твой ремонт длится дольше, чем твой брак, подписывайте, если хочешь увидеть, во что все это в итоге выльется. Комментируйте, если знаешь, как подготовить стену под эту плитку. Спасибо большое, ставьте лайки, подписывайтесь. Продолжение следует.